Ты теряешь до 50% броней, потому что твои номера выглядят как скворечники. Туристы хотят эстетику, а не просто переночевать. Обычный модуль — это коробка. Ты продаешь просто спальное место. В куполе ты продаешь эмоцию. Сегодня у тебя внутри небо, завтра звезды, послезавтра лес. Это бесконечный контент для твоих гостей. Смотри на цифры. Стоимость купола сравнима с хорошим модульным домом. Но средний чек за ночь в куполе выше в 1,5–2 раза. Окупаемость 1–2 сезона. Просто потому, что люди голосуют рублем за необычную форму и фото на обложку. Ваши новые гости уже ищут вас.